Такая вот беда у нас сегодня. От Короллы бампер. Придется лепить.
Так, ну все. Черновуха сделана. Тут там, блядь, какие-то паяльные станции, сетки, хуетки, нахуй ничего не надо. Вон, фен есть. Все. Фен нарезаем, смотрим материал, нарезаем с подкрылкой. Полосочки. И все. И хуярим. Кто-то скажет, выкидывать этот бампер надо было, но не в нашем случае. Все, сейчас машинкой пройдем, и можно шпаклевать. Так, грунтанули мы бампер. Не знаю, на солнце видно будет, нет? Целиком не стал я его. Проблемные места так прошел. Косяки. Вот. Не вижу ничего. Вот полоса. Прохлопал я ее. Ну ничего, поправим. Грунт встанет. Ну и так есть, видно здесь сечечки. Ну, это еще подмажется, замотуется, посмотрим, где что-то. Раковины какие, проявки покажется. Все, летняя сушка, солнышко. Через часа 3 уже можно будет мотовать.